Я оголошую попробую, які треба зробити, щоб виновити сполки и уникнути наступне жертв. Та Україна, та Кривого, взрывов, представлено... Я таким хожу на охоту, у меня тоже есть калашник. Mm -hmm. Я таким на охоту хожу. А ты, говорю, вышел, машешь этим, как-то так, он его держит как-то непривычно. Говорю, Смотри, как они обращаются с этим вот вот. А он мне говорит, а чем я буду защищаться? Пока ты знаешь, членом типа защищать. <последователь>

В Украине больше 200 тысяч сотрудников милиции. У большинства из них еще осталась честь и совесть, особенно у офицеров не у всех, но у многих. И поэтому милиция должна сейчас проявить свою гражданскую позицию и полицию, позицию вооруженного правоохранительного органа и публично заявить о том, что они не будут применять насилие в отношении своих граждан. Я служил в миссии ООН в Восточном Тиморе с 2001-2002 году. И до 2004 года я служил в Министерстве внутренних дел на Богомольце-10 и уходил на Майдан с позиции старшего инспектора по особым поручениям Национального центрального бюро Интерпола в Украине. Я призываю всех офицеров милиции, бывших офицеров милиции, бывших миротворцев выходить на улицы Киева и защищать своих свой народ и э, вести, в том числе, разъяснительную работу с офицерами и с сержантским составом милиции и с военнослужащими внутренних войск.